курточка у меня. Стоп, хватит. Я понял, ниже. Дерево сухое. Папа, ты видел, что у нее наушники? Так я и дал вообще-то его. Она вообще-то мультики смотрит, ты чё? Короче, вообще место там прикольное. Но Ну да, дай я поставлю сюда. Вот. Бери палочку свою.
смотри, вот так вот мы поставим, дай, дай. Оп. Супер круг. Вот это. Я хочу две. Большую и маленькую. Ходи, ты камеру закрыла, папа. Харина.
Давай. И сосисочку кусай. Помидорчика дать? Почему такое? Ну, только шкурка пожарилась так.